А также купили различные мелкие, очень нужные вещи для декора, так сказала жена. И вышло у нас все это на 12 тысяч. Считаю, что для обделки кухни из того, что было, в то, что стало, это недорого. А как вы считаете? Напишите, пожалуйста, позвоните или по почте отправьте комментарий, буду ждать. Повесили наконец-то шторы, хотелось бы, чтобы это был последний раз, но нет, позже расскажу почему. Купили диван, поставили комод, поменяли выключатели на черные, в ванной установили наш прекрасный шкаф и также установили полочки под разные нужды. Поставили зеркало, поменяли шторку в ванной и плинтус. На этом наши изменения закончились, а вышло все это на плюс-минус 50 тысяч. Верить или нет, решать вам. А пока решаешь, подпишись, тут весело.